оставить возможность взятия годового отпуска и больничного. Также мы против обязательных страховых платежей в пенсионный фонд, так как они являются мародерскими по отношению к предпринимателю, именно 32,6%, а согласны платить их, как все чиновники Украины, до 5% от минимальной или фактической заработной платы. При этом частный предприниматель имеет большие затраты. Аренда в среднем 1000-1300 гривен в день, это имеется в виду рынок. Рыночный сбор с одной палатки от 9 гривен в 270 гривен в месяц в среднем. Самостоятельно оборудуем свои рабочие места за свои средства. Транспортные расходы на поездки 500 гривен. Склады, грузчики и другое 300-400. Фиксирование налог 100, пенсионный фонд 300. Итого наши расходы в месяц составляют 2450 гривен в среднем. И это на фоне постоянного роста цен и снижения покупательской способности у населения. Мы требуем учитывать это при составлении нового налогового кодекса и не уничтожать малый бизнес в целом. Мы требуем всенародного обсуждения этого проекта, принятого с нарушением регуляторной процедуры закона Украины, которым изменен порядок начисления отчислений в пенсионный фонд с предпринимателей. Подписи предпринимателей прилагают. Смотрите, сейчас давайте, кто согласен, этим, давайте под подписываем. Да, нам подписано. Ну, чтоб... Вот здесь. Или... <соцентролог> там куча <хочешь> списков. <соцентролог> Каждый отдельно. Вот листы, они уйдут до казны.